Здравствуйте, девочки и мальчики! Сегодня мы с вами послушаем сказку, которая называется «Костерчик». В этой сказке рассказывается о том, как маленький костерчик мечтал стать большим костром. Посмотрим, что у него из этого получится. Жил-был в лесу маленький костерчик. У него были такие маленькие язычки, что и костром его назвать нельзя. Люди про него так и говорили: какой-то костерчик, не обогреть не может, не осветить дорогу. А некоторые люди, приходя в лес, и вовсе хотели его потушить. Зачем он, мол, такой нужен? Никчемный. Горько вздыхал костерчик, слушая все эти обвинения. Но никак не решался разгореться в полную силу. А по ночам ему снились сны, будто бы он большой костер, ярко светит, греет, и видно его далеко-далеко. А утром, когда он просыпался, он снова был маленьким костерчиком. Так продолжалось долгое время. Наступила осень, приближались холода. Как-то раз мимо костерчика пробегала мышка. Она вся замерзла, продрогла, подбежала к костерчику и хотела погреться. Костерчик увидел эту мышку и сказал ей: «Я бы обогрел тебя, мышка, но мне очень жаль, я не могу этого сделать. Я все время мечтаю быть настоящим костром, но боюсь, что у меня это не получится». Тут мышка ему сказала: «А ты хоть раз пробовал сделать что-нибудь, чтобы стать настоящим костром?» Костерчик ответил: «Нет, я не пробовал. Я не уверен, что у меня что-нибудь получится». «Да ты что?» — сказала ему мышка. «Я открою тебе одну тайну. Мне ее рассказала старая сова, а она точно все на свете знает. Она мне сказала, что каждый маленький костерчик может стать настоящим костром. Для этого нужно просто хоть раз попробовать». Костерчику очень хотелось обогреть мышку и стать большим настоящим костром. Но он боялся, если вдруг попробует, вдруг у него ничего не выйдет, и он погаснет. Но он собрал все силы, решился, зажмурил свои глаза, напрягся, и, о чудо, он открыл глаза, и что-то произошло, что-то изменилось. У него появились такие мощные языки пламени, он стал так звонко потрескивать дровами. Как здорово! Все оказалось совсем не страшно. Развеселился костер, разыгрался и подумал: чего же я раньше боялся? Давно надо было попробовать. Поблагодарил он мышку, которая сразу же согрелась около костра, и сказал: я теперь всегда буду тебя обогревать. Теперь костерчик было видно издалека, а когда люди пришли в лес, они не поверили своим глазам. Они теперь говорили: вот какой у нас костер, теперь мы можем греться у него сколько угодно. С тех пор костер светит ярко, а по вечерам рассказывает зверюшкам истории. Самая любимая его история – это о том, как он стал большим и красивым костром. Он говорит теперь всем: никогда не бойтесь попробовать, потому что даже самый маленький костерчик может стать большим и красивым костром. Стоит это хоть раз попробовать. Теперь-то я это знаю точно. Вот такую историю мы с вами послушали, ребята. Я надеюсь, что она вам понравилась. Я думаю, теперь вы не будете бояться пробовать чего-то нового и верить в свои силы. Я думаю, у вас все обязательно получится.